Філюк Світлану Миколаївну із села Вербове, з 60-ти річчям вітає дочка Лариса. В день свіжості весняної та зоряних ночей святкуємо ми дружно мамин ювілей. За столом банкетним, що зібрав гостей, всіх найкраща мама не звести очей. Як рожавий ранок усмішка сія, полуницею пахнуть ніжні вуста. Хай припорошили голову сніги, та нема тепліше маминої руки. Джерельцем живильним голосок бринить. Того він розвіє, серце звеселить. Ми щасливі, рідна, що ти у нас є, хоч сама вже мати, але то пусте, тебе не замінять діти й чоловік, хай Бог посилає мамі довгий вік, не рахуй рідненька, ти свої літа, бо для нас ти завжди гарна й молода. Богу свічку в церкві ставимо за те, щоб міцним здоров'ям одарив тебе, та життям мов річка чистої води, щоб могла гордитися нами ти завжди. радости убегу Жить без твоих объятий Минуты не могу От счастья я сияю Лишь рядышком с тобой Ты для меня как солнце А я как лучик твой За шалости прощаешь Обиды не таишь За все переживая Ночами ты не спишь Твое тепло мне даришь и балнишь меня, моя ты золотая, любимая. Ілюк Світлану Миколаївну із села Вербове, 60-річчям вітають сини Сергій, Олег, Коля, Ігор, Ярослав і Вадим. Усміхається сонце ласкаве, буйним колосом квітне земля. У нас сьогодні свято, день народження. Мама стріча У цей день наша рідна матуся. Хочемо бачити радість твою. Хочем душу тобі ми віддати, як віддала ти нам свою. Ти до нас уставала ночами і носила ти нас на руках. Тільки ми зрозуміли з руками, чому сльози були на очах. Тобі ми вклоняємось низько за те, що нас добра навчила, за все, що ти для нас зробила. У Бога, що живе над нами, ми просимо, благаємо в цей час благословити нашу маму і збережи її для нас. Есть в этом мире большом так много слов важных самых, Но среди всех важных слов есть первая главная мама, Есть месяц других, он важней, пусть это покажется странным. Но я бы родилась в ноябре самая лучшая мама, самая лучшая мама земли самое мы так гордимся, что именно ты, именно ты наша мама. Спасибо за руки твои, за то, что заботаю нас окружила. И свет своей доброты, и весь этот мир нам подарила. Прости нас за то, что порой Бывает, тебя обижаем Спасибо за то, что душой всегда за нас переживаешь. Ты чувствуешь лучше других, свет радости, горечь, обмана. И в мире нет больше таких, ты самая лучшая мама. За то, что заботой нас окружила, И свет своей доброты, И весь этот мир нам подарила. Красивой, активной и молодой Пусть будет безоблачно синим Небо над судьбой Желаем здоровья и сил Пусть внуки тебя окружают Пусть все, что задумала ты Жизнь всегда исполняет Самая лучшая мама земли что именно ты, именно ты наша мама. Спасибо за руки твои, за то, что заботою нас окружила. И свет своей доброты, и весь этот мир нам подарила. Майбик, сиру, Филюк Светлану Миколаевну из села Воробово с витают на вестке Лена, Света, Аня и Маргарита. Вы наша свекровь, вам спасибо хотим сказать, потому что чудо сыновей вы сумели воспитать. Мы желаем вам удачи, море счастья и добра. Становитесь лишь богаче, не грустите никогда. С днем рождения поздравляем, сегодня мы свекровь свою. И от души моей желаем, поверьте, только одного – Пускай здоровье крепким будет, а счастье, деньги, все придет. Пусть близкие, как прежде, любят вам уважение и почет. Свекровь идет, я разбину в занавес Целый день на двор гляжу, как примерная невестка Я свекровь родную жду Ты не ходь, сердит и Моя милая свекровь Лучше сядь и все за рюмочкой опять свекровь принес. Я ж твои седины глажу, не стесняясь добрых слез. Я давно с тобой мечтала повидаться выходной. Мамой ты второй не стала, детям бабушка родной. Ты не хмурь, сердитый бровь, моя милая свекровь. А лучше сядем все за рюмочкой отсудим. Ты расскажешь, я что и почему сына твоего так крепко любит И когда нас заглянет сквозь стекло И вокруг темней станет, улыбнемся всем назло И дадим мы чувством воли, и как водится вдвоем Мы про нашу волю женскую споем. Ой, ты не хмурь, сердит в рот, Моя милая свекровь, Лучше сядем все за